Здорово! Сейчас расскажу, как пользоваться и как сделать костер, как пожарить мясо. Так, сначала выкидываем на землю дерево, подходим к нему и используем спички. Так, шажок, все, костер горит. Теперь, чтобы пожарить, то есть чтобы добыть мясо, мы ищем где-нибудь в лесу, вон в той стороне, где-то вот за горой, ищем оленей, убиваем их, забираем их тушу, потом ударяем, как сказать, подходим к туше оленя, используем дубинку для разделки туш и получаем мясо. Мясо берем, поднимаем, потом открываем инвентарь, подходим к костру. Вот тут будет написано сырое мясо. Нажимаем его использовать, и оно у вас становится жареным. То есть вы жарите мясо. Костер будет гореть недолго, так что если у вас много мяса, лучше поторопиться. В следующем видео расскажу, как найти субмарину и как сдать им мясо. Всем удачной игры!